Всем доброе утро! Вы на канале Моя жизнь, мои правила. И сегодня, знаете где мы? Мы на рыбалке. Наконец-то мы сюда приехали. Сегодня 5 ноября. Время 8 часов утра. И мы с моей женой приехали на рыбалку. На долгожданную, которую я ждал не сентябрь с октябрем, а ждал очень долго. И летом я не мог выбраться нормально на кружки. Да, на кружки. Мы сегодня приехали рыбачить на кружки. Смотрите, это место. Это то самое место, если я ролик смонтирую, когда ночью, летом я здесь ночевал 2 ночи и был ураган. Так, рыбачить мы сегодня будем на кружки. На кружки, которым по 30 лет. Вот такие вот все они страшные. Но самое главное, ну есть, конечно, и получше. Самое главное, что они уловистые. Я вам покажу, сегодня будет первая серия. Я вам покажу, как я ловлю на кружки. Это не рыбалка, это охота на щуку. Я так ее называю. Здесь у меня название этого места Щучий остров. Конечно, нужно знать места, где ловится щука. У меня это место есть. Я сегодня начинаю щучий марафон. Грибной марафон закончился, начнется щучий марафон. Я хочу рыбачить дней 10, когда с погода, пока снег не начнет здесь падать. Я здесь буду рыбачить. Кружки я буду оставлять здесь на ночь постоянно. Малька сегодня мы купили. Сейчас я потом покажу. Мы купили малька 34 карасика. Это чтобы сейчас выставиться и было первое время, чтобы поменять малька, если будет поклевки. А так будем пытаться ловить сами на удочку. Червя я накопал. Что у нас? Вон лодка у нас. Она, в принципе, новая. В этом году куплена. Зато мы купили еще мотор. Миникот. Как миникот называется, не помню. И купил я литий-железофосфатный аккумулятор. Тоже дорогой, все новое, ни разу не испытывался. Если что, сейчас буду тестировать, потом скажу. Итак, что у нас по погоде? По погоде сегодня у нас 9 градусов максимально. Сейчас где-то градуса 3. Ветер южный, 5 метров в секунду. Днем до 9 градусов тепла, облачно. Дождей не намечается, и это здорово. Воды мало, я смотрю, не был я на рыбалке очень давно. Все грибы. Так хотелось на рыбалку, что прям вообще, не знаю, собирал грибы и видел щуку. Так, ну что, сейчас не знаю, как мы будем вдвоем в лодке, но я думаю, нам будет удобно, потому что у нас есть мягкие кресла VIP-класса, которые мы тоже еще не тестировали. Итак, сейчас мы выдвигаемся на реку, в Камыши, в мой остров. И будем все по возможности снимать, показывать, потому что мне есть много что рассказать, но не знаю, как это все обобщить и чтобы было вам интересно. Наверное, сейчас в первую очередь покажу, как монтируются эти чудо-кружки. Я их ставлю не как все, потому что все их ставят на воде, посреди реки многие, отгружают на дно. Я все ставлю по-простому, но я всегда с уловом. Итак, доплыли мы до места, попробовали мы электромотор. И я разочаровался. Все нормально, он работает, но крепеж там неправильно идет изначально. И люди на форуме писали, что вот эти два крепления, они очень длинные. И получается так, что я мотор могу потерять. Принято решение оставить его на берегу, пока мы выставляем кружки, наверное, на сегодняшнюю рыбалку. Сейчас я вам покажу, вот он кружок. Вот этому кружку, это я его делал еще в школе с моим отчимом, ну с отцом, самодельные. И я их до сих пор на них ловлю. В чем суть? Здесь есть вот веревка, которая привязывается в камыше. Я ставлю все кружки в камыше. Здесь идет леска, желательно толстая. Здесь вся такая оснастка, не супер навороченная. Все очень простое. Самое главное, чтобы здесь был двойник. Ну вот видите, здесь вообще какой-то непонятный тросик. То есть ему уже не знаю сколько лет. Я хотел новый все сделать, но это мы сделаем новый, запишем ролик, как я буду делать самодельные кружки. Грузила, вообще любые, здесь, конечно, должен быть плавающий грузик, все будет переделываться, но это старые кружки, они ловят. И здесь леска, метра 3, наверное, 4. Вот, и суть как обычного кружка. Сейчас подплывем, то есть ищем вот место, сейчас вода прозрачная, здесь глубина полметра, этого достаточно. Вот, берем камыш, я ловлю так. Вот. Привязываю его самым обычным узлом. И что я делаю? Это ломаю его. Потому что щука, если крупная попадается, она может его слетит. Вот. Дальше наши покупные карасики. Кстати, очень удобно. Вот он карасик. И я его цепляю за хребет.
так, чтобы ему не поранить сильно. Вот он за хребет, все, он будет плавать. И наматываем леску. Вот, делаем глубину. Все. Вот я выставил его. Здесь вот эта зона аномально щучья. Здесь всегда самые поклевки. Все, вот он плавает прям возле дна. И здесь мы сейчас в этом прогалике выставляемся по полной. Ну как по полной, каждый там 3-4 метра. Кружки у нас есть. Малек тоже. Сейчас вон там покажем, поставим. Вот в том затишье. Да, где сейчас камера. Здесь очень было много пойманных щук. Вот, и будем так обплывать весь остров. Ну давайте сейчас еще один покажу, как я поставлю. Вот на маленькой лодке, почему и удобнее здесь. У меня была до этого лодка побольше, Хантер. Вот, и было не так удобно. Но не слышно, что била щука, потому что обычно здесь щука прям бьет. Все, делается это очень быстро. Это я сейчас просто говорю. А так это все очень быстро выставляется. Ломается камыш. Берется крючок. Не разматывается леска. О, какой крупный карась. Вот крючки, смотрите, какие ржавые. Вообще, ну конечно, все требует уже замены. Но поверьте, они поймают еще свою щуку в этом году. В этом сезоне. Конечно, уже им столько лет. Я не знаю. Ну 20, наверное. Потому что мы их как раз сделали вот этим кружком. А есть кружки у меня, которым вообще 30+. Это достались по наследству. Все надо, конечно, уже немножко усовершенствовать. Я знаю, как это делать, но не хватает времени. Вот смотрите, малек все плавает. Все, он ждет зубастую. И по-любому она сюда приплывет, я надеюсь. Здесь вообще место отличное. Вот такое затишье. Глубины нету. И вот как они красиво смотрятся. Самый прикол в этой рыбалке, вот покажи кружок, это момент поклевки. Вот они такие самодельные, яркие, красочные. И вот когда они переворачиваются, крутятся, то есть вот эти еще куда ни шло, такие симпатичные, мне они нравятся. Но вот эти покупные кружки, вообще они мне не нравятся. Ну, не тот эффект от поклевки. Вот сама, для чего мы ездим на рыбалку, чтобы получить удовольствие. Вот именно от самодельных кружков, когда он крутится, я получаю прям офигенное удовольствие. Я надеюсь запечатлеть вам этот момент. Вон такие красные, яркие, красивые. Все, мы сейчас выставляемся. Ветра, кстати, здесь нет, а там на реке ветер. Выставляемся, едем смотреть, патрулировать. И едем за удочками. Будем дальше пробовать ловить малька. У нас есть секретный способ, который открыла моя жена, когда не ловится малек. Сейчас вы увидите попозже, как он будет ловиться. Выставили мы все кружки и приехали мы на берег за удочками. Но приехали мы еще не просто так, мы замерзли в лодке. Время сейчас 10:20, да? 10:20, вот мы выставили все кружки, искали долго места для них перспективные. Щука, кстати, в камыше била раза 3-4. И когда мы плыли, тоже щука гоняла малька. И когда мы отплывали, опять же договорюсь, у нас были поклевки, но мы не стали их смотреть, потому что мы замерзли. Мы сейчас решили сплавать до машины, согреться возле костра, попить кофейку, как бы сделать паузу. И заодно сейчас возьмем удочки, червя, поедем ловить малька и заодно проверять уже поклевки. И заодно все сами увидите, что там клевало. По-любому, конечно, щука не на все поклевки, но без поклевок не будет и щуки. Мотор мы сейчас покажем. Мы еще раз сейчас мотор проверили. Мотор отличный, на 5-й скорости прям волна идет, против ветра плыли. Но крепление вот недоработано, то есть вот транец и вот эти штуки очень длинные. И получается, я не могу его прижать к трансу. Хоть я сделал дополнительно застежку, но я боюсь за мотор. Так что мы сейчас его оставим в машине. И аккумулятор, кстати, потом покажу, аккумулятор тоже оставим в машине. Но поклевки уже есть, еще мы их не видели. Увидим чуть позже. А сейчас мы греемся возле костра. Надо было шашлык брать, жарить.
такой у нас костер. Кстати, какая погода, ветер. Хоть сегодня ветер не обещали, но все равно. Вот такие коряшки классные. Сейчас согреемся, будем так, может быть... Не, мы так сейчас больше не наездимся. Это на моторе хорошо плыть. А так все равно на веслах тяжеловато, наверное. Так что в лесу с огнем не замерзнешь. Вот такие, кстати, кресла мы приобрели, вообще классные. Они тоже Уфа делает их, как и лодка. Ну вообще они мега удобные, они можно их на суше использовать. Но вот это подспущено, потому что это жены, оно не вставляется там на носу. А так вот такое кресло отличное. Прям в лодке очень удобно, классно, спина не болит. Приплыли мы сюда, на остров, где стоят кружки, попытались поймать малька на наш проверенный способ, но ничего не получилось, вообще тишина, бросили. Проверенный способ, это мы бросаем кусочек хлеба, либо хлебцов, которые покупные. И вот начинает малек, было так, по крайней мере, в том году, и ловился хорошо. Сейчас нету, но у нас получается ситуация следующая, то есть вот кружки перевернутые, мы их не проверяли, надо их проверить. Какие в холостую, какие малек съедены, ставить и ехать ловить малька. Будем пробовать ловить малька возле машины. Там остров хороший тоже, заливчик такой. Вот. Ну вот смотрите, это вот холостая поклевка, по ней сразу видно. Что здесь у нас? У нас здесь поклевка, конечно, была, но пусто. Кстати, хорошо, что карасик есть. То есть он у нас дальше. А так вот уже, считай, 2 часа просто так стоит холостую. То есть нужно кружки постоянно проверять. Вот он у нас отличный. Непонятно, была поклевка, не была. Заезжаем, заплываем. Неудобно все же. Лодка больше, конечно, для одного. Все здесь навалено. Поклевка еще здесь, щучья гавань. Здесь, конечно, такое хорошее место, но тоже пока я вижу две поклевки здесь одна и вон через одну одна. Что здесь у нас? Тоже сбил. Здесь у нас непонятно пока. Не, поклевка здесь, но вот это была поклевка, сейчас покажу. То есть здесь карась есть, но он вот весь он пожеванный. Но я такие поклевки называю несерьезные, потому что это значит мелкая щука. Потому что крупная щука, если она берет, то она берет нормально. Сейчас мы приплыли в этот заливчик, когда мы ставили кружки, здесь била щука. И вот я вижу два перевернутых, просто кружка, один стоит на боку. Сейчас мы подплывем, будет видно лучше. Но когда стоит на боку кружок, это означает, что процентов на 90 щука сидит, потому что она выматывает всю леску. Здесь тоже, кстати, поклевка была, он леска идет в бок. Вот. Если щука зацепилась, то она зацепилась. Да, хорошо, вся. Но щуки нету. Щуки нету, но зато у нас... подождите. Все, ух ты, есть небольшая, но это прям сошла. Хорошо, что сошла, прям очень мелкая была щука. То есть сейчас сошла? Да, ну очень мелкая, прям гонец был. Ничего страшного. Меня интересует. Ну смотрите, какая поклевка была. Хорошая, вымотала всю леску. Сейчас мы подплываем к этому заливу. Сначала плывем, конечно, где у нас на боку. Но здесь 3 поклевки у нас, 3. Конечно же, когда подплываешь, они должны биться, по сути. Вот здесь, о, малек прыгает.
Значит, здесь может быть щука стоит, и она боится. Вот это. Вот это сначала. Вот щука. Малек прыгает, и там красиво. И здесь. Сюда леска идет. Леска идет сюда. Что, натянуто? Нет? Натянуто. Нет никого. Нету. Был он на боку, потому что он запутался. Но поклевка была. Опять нам везет. Живец весь пожеванный. Но мы пока без... А он, кстати, здесь карася я вижу. То есть опять вон он лежит. Получается, была поклевка. Но вон щука как пошла. Но выплюнула почему-то. Нам не везет. Так, ну у нас еще есть одна поклевка. А так всегда. Поклевок много, щуки мало. Ух, как размотана леска. Прям тоже хорошо размотала. Непонятно. Ну не дергается. Была бы щука, конечно. Уже мальчика размотала хорошо, и ничего нет. Я вижу еще одну поклевку. Здесь получается у нас такое было затишье. Здесь щука сыграла. И здесь кружок стоит. Не знаю, ему лет 30, наверное, квадратный. Не знаю, от ветра упал или поклевка была. Пластуй опять. Пожеванный. У нас еще одна поклевка. Что-то вообще по щуке плохо. Непонятно, то ли уже все, закончился сезон. Но это поклевка крутила. Вон. Но щуки нет. У нас вот здесь кружок. Вроде поклевки нет. Но на самом деле лески тоже нет. Да, поклевка. О, понятно. А, нет, спустился опять. Нет поклевки. Но опять на этом месте у нас малек целый. То есть щука здесь не угомонится над этим карасем. Ну ничего, мы сейчас ее опять зарядим. О, поклевка вроде. Леска идет. А, нет, сбила малька. Квадратный стоит. Везде стоит. А надо, чтобы не стояла. Теперь мы сегодня ничего не поймаем. Вообще странно. Ветер, холодно. Малогабаритная лодка. Мало лошадок. Да. Мотор взяли. Электро. Но мы его положили в машину. Сейчас будем пробовать ловить малька. Только где? Где тебя искать? Качай руки, качай. В спортзал не ходишь? Руки мерзнут. Чего в перчатки не одену, а? Я думаю, тебе надо гребсти. Нет? Ну, там, кажется, плеснулось что-то. Ага. Я видел плавник. Плавник русалки. Прыгает. Вот этот паук, вон, видишь, прыгает. Я не вижу. Вот сыграла щука. О, смотри, вот они прыгают. Ты что, Жень? Я не вижу. Как ты можешь не видеть, Жень? Ну потому что я в Ты капюшоне. скафандр, что ли? Смотри. Я в скафандре. Ух Вот ты. Постоянно, весной на окна. Ух ты, там был. Сняла? Ты Нет. высоко небо снимаешь. Вот так. Как снимаешь. небо наверху. Ты вот так ты снимаешь, ты вот так вот снимаешь под таким. Нифига себе. Здесь было надо может поставить. Может в этом году она здесь? Офигеть. Давай проплывем вот здесь, в этот залив. Здесь так глубина. Здесь хорошо. Здесь глубина побольше. Здесь прям вообще Точно. отлично. Ой, здесь и малек плавает, Максим. Да? Только прям вообще мелочь. Максим, вот ты лошара. Вот все мальки, здесь вся Давай рыба. попробуем. Вот, видишь, так тоже сыграла.
Ой, вот здесь сейчас ушла щука, слышь? Вот здесь сейчас щука. Короче, ушла. вся щука здесь, наверное. Сейчас штук 6 возьмем, переставим. Здесь хороший залив. Рядом с машиной. Нам надо подальше. О, вот смотри. Вот он гоняет малька. Либо щука мелкая, ну может крупная, либо окунь. Да, здесь мелочь прям плавает. А Да. где мелочь плавает, там и щука. А там вообще нет Там мелочи. вообще не плавает. Вообще нет. Здесь От слова прям вообще. от слова вообще. От меня научился. Блин. Надо, наверное, это. Давай попробую здесь малька все половить. Надо здесь им хлебушку дать. Да, сейчас попробуем сейчас. Это твоя супер-пупер удочка? Да, с Вот хищника за здесь 300 рублей. Кстати, вообще классная, легкая. Вот красноперку ловить самое то. Отличная удочка, толстая леска. А что ты ржешь? Смешно. А что смешного? Сейчас покажем секретный способ. Дубль 2. Так, проплываем по нашему щучью ущелью. Пока вообще как-то не очень весело. Малек не ловится, но зато я вижу один кружок прям наглухо. Во-первых, он как бы под напряжением находится, я вижу. То есть поплавок-то он должен плавать. У меня такое ощущение, что нас здесь кто-то ждет. Прям вообще мотало жестко. И леска идет туда в камыш. Натянуто? Да. Натянута леска. Натянута сильно. Вроде не крупная, но кто-то сидит. Чувствуешь? Вот туда смотри. Конечно, вот он сидит. Вот здесь. Так. Вот леска. Бьется. Бьется, но за что-то зацепилась. Может, просто зацепил? Понятно. Че? Либо сошла. Наверное, сошла. Блин. Да, сошла. И опять здесь на квадратном у нас поклевка. А, кстати, леска идет сюда, в нашу сторону. Леска идет. А, нет, вон малек лежит. Малек лежит. Да, малек. Рыбы нету. Ну, будем ждать. О, вот сработало. Ух Сейчас ты, сработало. ух ты, ух ты, ух ты. Ни хрена себе. Только сейчас сработало. Что, заплатила? Она нет, подождем. Что надо ждать? А, надо получить, подождать, у нас испугнули. Блин. Шли к этой. Она вон сгорает. Только сейчас прям видела? Мгм. Перевернулась. А Стояла. это нет. Я видела, как это красиво. Угу. Ну, хоть момент засняли. Далеко увела. Значит, она может быть сидела. Она вон откуда увела. А, вон она сидела. Вот что понятно.
красота. Нету, блин, сошла ты. Сошла? Малек сошел. Зашибись. Так, была хорошая поклевка. Плыли мы к этому кружку. И смотрите, что мы задели камыш. И у нас тут Новый год, блин. Руки. Теперь здесь надо только один выход. Мы сейчас крючок по камышу не сможем протянуть, поэтому... Фу, блин. Там, кстати, еще поклевки у нас впереди. Сейчас что мы делаем? Мы сейчас... Значит, щука пошла вправо. Не, малек он бежит. Ничего нету. Все. Выключай. Закончилась наша сегодняшняя рыбалка. Вообще она не результативная, это первый раз так получилось, ну это, я думаю, из-за погоды. В общем, результат такой, было много поклевок, хороших поклевок была одна, когда сорвалась щука. Результат такой, что мы оставили кружки на ночь, завтра я с утра приеду уже один. Не знаю, где брать малька, может сегодня опять живца куплю, потому что малек не ловится. И завтра будет видно уже, будет ночная щука, не будет. Встретили мы спиннингиста одного, он поймал две небольших щуки, вот, крупной нету. Встретили подводного охотника, тоже видел пару щук некрупных. Малька много мелкого, но плотвы нет. В общем, лодку мы уже помыли, спустили ее, сейчас собираемся. Вот развели костерчик, погрелись немного. В общем, настроения особо нету. В общем, сегодня ветер был какой-то прохладный, холодно было. И как-то грустно, когда щука не ловится. Но ничего, сейчас мы едем домой. Мотор я выгружаю, в принципе, я его проверил. Будем уже пробовать конкретно его в летнем сезоне. Потому что, в принципе, здесь он не нужен. И с ним мучиться тоже неудобно по камышам ездить. Все, вот такая сегодня была рыбалка. Сами все видели, поклевки были, но очень слабые. Я надеюсь, завтра с утра будет все намного по-другому. Доброе утро. Вот оно настало. Сегодня 5 ноября. Утро. Я уже на рыбалке. Солнце еще даже не встало. Лодку я уже накачал. И я уже готов выдвигаться в сторону моих кружков. Не знаю, вчера я был оптимистичен. Сказал, что без улова я не возвращаюсь. Но оказалось, это не так. Бывают даже такие моменты, в которых я был практически уверен. Но сегодня я опять купил живца. Буду пробовать сегодня поймать живца сам, потому что я планирую кружки оставлять еще. То есть, что еще? Взял я такие, которые разрешены раколовочки, 3 штуки. Не знаю, поставлю их, посмотрим, что из этого выйдет. И будем ловить щуку. Я просто должен показать вам, как это выглядит на самом деле, потому что это очень круто и очень интересно. Потому что здесь щука бешеная, и ловля на кружки очень большой азарт. Все, не будем тратить время, встретимся на воде. Вот моя лодка, покажу ее. То есть лодочка 2,60, надувное дно сразу. У меня там эво-коврик лежит, надувное кресло, жилет, живец в ведерке, рюкзак с вкусным чаем горячим. Ну и вот смотрите, какая красота на реке. Тишина. Воды мало в этом году. Может быть, с этим связано, я не знаю. Но, хоть воды и мало, мы будем пробовать поймать эту зубастую хищницу. Отплыл я от берега. И хочу вам показать, какая красота на реке. Просто тишь да гладь. Жалко, тумана нет. Люблю, когда туман на реке. Просто красота. Но я думаю, эту красоту мы сейчас сгладим утренней
или как она называется, ночной щукой. Все. Вот, смотрите, как одному просторно мне в лодке. Вообще лодка шикарная. У меня там, я не знаю, сделаю я обзор на нее, не сделаю. Я на нее снимал ролик, я, наверное, выложу. Кресла мы вот докупили. Надувные, вообще классно, спине, очень удобно. Так, ладно, хватит об этом. Поехали уже смотреть кружки. Вот у меня, кстати, живец, покажу его сразу. Карасик такой отличный. Спасибо человеку, который его продает в такой трудный момент, когда его так сложно найти. Я сегодня взял еще самоловку, она же раколовка. Вот, все же хочу в самоловку закинуть хлеба. Может быть, малек то поймается, не знаю. Так что будем сегодня все пробовать. Так, вот тоже непонятно. И там поклевка, и здесь. Неизвестно что. Так, ну размотала. Но щуки нету. О, вообще оторвала. Так, здесь у нас ничего. Крючок. Так, что у нас здесь? Размотала. Мы камыш тянем сюда. Опять, наверное, ушло. Весь малек у нас съеден раками. Ну ладно, тоже была поклевка. Смотрите, какое прекрасное солнышко встает у нас. А вот щуки пока нету. Вот, конечно, я вижу поклевку. Сейчас посмотрим. Пока вообще не везет. Не знаю, с чем это связано. Поклевки ночные какие-то вяленькие. Здесь тоже, походу, ничего нет, да. Здесь что-то непонятное. Этот кружок у нас. Этот кружок у нас. Ну, здесь он перевернулся. А вот тот непонятно. Здесь была поклевка. Да, вот эти карась живой. Я вообще не понимаю, как так получается. Но карась живой, это хорошо. А вот здесь будем сейчас смотреть. Вот он, видите, плавает как. Туда сейчас поплывем. Здесь сейчас посмотрим, что у нас здесь. Сошел опять. Вот видно поклевку. Точно. Кружок у нас крутился. Но никакого движения нет. Так, леска у нас пошла сюда. Никого нет. Поклевка. Но безрезультативная. Я уже вижу. Такой заливчик. Раз кружок перевернут, два и вон три. Вот интересно, неужели здесь пусто? Здесь самое такое место нравится. Просто вообще ночных щук нет. Сейчас пошумим даже специально. Может быть, кто-нибудь дернется уже. Тяжело здесь, конечно, плавать. Вода, мне кажется, и не прибыла, и не убыла сегодня. Вот этот крутил точно. Здесь я вижу. Но никого.
Я просто в шоке. Почему нет щуки? Всегда была щука. Это либо браконьеры удочками, я не знаю. Либо ее здесь ночью все. Почему нет рыбы, я вообще не понимаю. Это все не поклевки. Ладно, будем настраивать. Это все не поклевки. Поклевка. Я ее должен показать, но ничего тут нету. Ничего. Потому что это не серьезно. Это не серьезно вообще. Съеден малек. 3 кружка. Все 3 перевернутые, но что-то вообще нет никакой надежды. Как-то все в этой рыбалке грустновато. Хотя непонятно. Опять зацеп. Вообще непонятно почему. Мне кажется, это очень мелкая щука. Здесь всегда была хорошая щука. В этом году хорошей щуки нет. Вот 2 перевернуты. Леска не размотана. Малек лежит. Тоже сбит. Вот тут тоже сбит. 2 поклевки пустые. Ну ничего, продолжаем. Вот смотрите, это покупной кружок. Вот плавающий груз. И вон малек. Это как бы нормально. Здесь ему ничего не мешает. Хоть сам ешь. А щука не хочет. Крайний кружок у нас с ночной проверки. Можно сделать вывод, что я опять расстроен. Вон я вижу, живец лежит на дне. Стандартная ситуация. Поклевка, размотка 2-3 метра и живец не съеденный. Это для меня вывод один, что мелкая щука. Ну, сейчас все кружки заряжены. Будем ездить и смотреть, может утренняя щука все же клюнет. Так, давайте я покажу вот как вот заряжаю я кружок. И малек карасик хороший, весь живой. Вот у нас живец. Делаем глубину. Вот так вот. Оп, все. Отплываем. Ветер дует. Все. Вот у нас. Он вон плавает. Подплыл я к берегу. Смотрю, вон мои кружки все стоят. Сейчас, наверное, попью чаю горячего. И опять буду объезжать этот остров. Смотреть, может быть, надо сразу. Ну, как практика мне показывает, я уже много очень ловлю на кружки. Хорошая щука, она садится намертво, она заглатывает малька. А вот мелочь, даже если и сразу подъехать к кружку, ну, поймаю этого щуренка, ну, отпущу я его. А хорошая щука, она... Ну, иногда, конечно, бывает, подплываешь сразу, подсекаешь, сидит хороший. Но вот за ночную, вот, считай, ночь простояли все кружки, это... Очень слабый результат. Все же, наверное, в ноябре у меня практики мало ловить вот в такой холодный ноябрь. Все же больше октябрь, сентябрь. Конечно, повеселее все клюет. Сейчас все печально. Сейчас, конечно, попробую поймать малька. Но мне кажется, будет то же самое, что вчера. Если только солнышко выйдет. Сегодня передавали солнышко. Смотрите, какая прозрачная вода, конечно. Вода прозрачная. О! Что я люблю, так это горячий вкусный чай или кофе на природе. Так, в данный момент у меня ягодный чай с медом. Как вкусно пахнет. Нормально. Не такой сладкий. Классно. Все же прикольно. Но было бы с рыбой еще прикольнее, я думаю.
И не слышно вообще сегодня опять. Утром я вот приехал, даже ночью. Еще солнца не было. Ну, в камыше стукнула одна там напротив берега. Есть мысль туда поставить. Кружка 4. Не знаю. Не знаю. Везде хорошо, где нас нет. Я думаю, просто очень холодно уже. Либо ее здесь всю выловили браконьеры. Смотрю, я наблюдаю за кружком, стою здесь, как наблюдатель. И малек хорошо плавает. Беспрепятственно. То есть он отлично вообще прям манит к себе щуку. А щуки нет. Прям видно, как он плавает, кружок плавает. Так и должно быть. Нужно периодически ездить их, конечно, проверять, как я делаю. Сейчас еще раз объеду и попробую прикормиться хлебом и половить малька. Нету, опять бросила. Тоже вот смотрите, как размотала хорошо. И ничего. Что у нас здесь? Получается ничего, да? Ничего я не вижу, ничего здесь и нету. Я переставил 5 кружков, где машина. И вот сразу здесь я вижу поклевку. Это где вот вчера прыгал малек. И охотник подводной ловли тоже сказал, что здесь есть щучку, он видел, ну такая все, до килограмма. Опять сбила, то есть та же самая здесь щука. Вон как гоняет щука малька. Только кружки стоят, непонятно. Мне все... О! Она, наверное, любит поменьше малька. Карасик ей крупный не нужен. Вон малька много. Она его здесь и гоняет. Наш самый маленький кружок. Либо он сам перевернулся, либо ему помогли. А нет, поклевка здесь. Поклевка на самый маленький кружок. Леска натянута. Не знаю. О, смотрите. Пожевала малька, щучка. Но здесь получается из 5 2 поклевки. Тоже неплохо. Сработка. Сработка. И как всегда малек на месте. Зашел я в лес. И тут так деревья скрипят. Интересно. Листвы много. Смотрите, сколько мусора. Вот откуда здесь столько бутылок. И стеклянные. Ну как интересно, деревья скрипят. Костерчик. Одел я ватники, потому что становится прям ветер ледяной. Кто-то наготовил дров, но я их дрова трогать не буду. И так в лесу много сухих веток. Сейчас немножко согреюсь и поеду проверять кружки. Люблю костер. Только нужно аккуратно его разводить. Здесь даже мангал есть. Сразу стало тепло, как-то уютней.
Запах костра. Прям рядом с машиной здесь видно охотники. Нормально подстрелили дичь. Утка, наверное, не разбираюсь. Кто знает, пишите, чье это перо. И вот видно, как на реке вдали ветер, волна. Здесь вот пока тишь. Я сейчас сюда еще 2 кружка снял. Здесь получается сейчас здесь побольше кружков стоит. Вот там крайне не видно. Может даже сработка была. Да, воды мало. Видно, насколько вода ушла. Солнышко вышло. Это даже очень хорошо. Расскажу историю. Вот рядом с моей машиной стоит еще белый внедорожник, паркетник. Они приехали позже, и на воде мы встретились. И вспомнили они меня, и я их вспомнил. 2 года назад я здесь рыбачил со старшим сыном, и был дождь сильный, и мы уехали. И мы застряли с ним очень сильно. Вот, и вот данные люди, большое им спасибо. Это, наверное, я так понимаю, отец с сыном. Они здесь тоже рыбачат постоянно на кружки, блеснят, и они нам помогли выбраться из грязи. Дернули, толкали. В общем, сейчас встретились, они уже поймали 1 щуку. Вот, они с утра выставились тоже. Карасик у них был привозной. Так что мир без добрых людей. Они сейчас тоже здесь были. Поехали дальше блеснить. Если бы тогда нам они не помогли, я бы не знаю. Наверное, пришлось идти в село за трактором. Ну, смотрите, какой ветер. Лодку несет, волна. Вообще. Вот это погода. Не для рыбалки, конечно. Да, леска размотана. Но, как всегда, такое ощущение, что... Не, знаете, карасик на месте. Вот это ветер. А у нас здесь поклевка. Вот это да. Интересно. Судя по всему, ничего нет, да. Опять не крупная щучка. И здесь вот то же самое. Вон она прыгает. Не крупная щучка вообще. Грамм 300-200 от силы. Это вообще не серьезно, конечно. И вот так вот весь день. Ну что? Наобещала вам много, а ничего не показал. В итоге время 4 часа доходит, солнце еще высоко, а я уже сушу лодку. Потому что это несерьезно. За 3 часа 1 поклевка, такого у меня никогда не было. Я, конечно, вам вчера много всего сказал, что я всегда с уловом, но это действительно было так, пока не начал я снимать на камеру этот весь процесс. Я так ждал этой рыбалки, вот просто снилась она мне, как я таскаю этих щук, эти бешеные поклевки на кружки. И вообще, я не знаю, аномалия какая-то или давление. Вот люди тоже уехали уже 2 часа назад, вот которых я говорил. Вообще рыба не клюет. Все пусто, вода прозрачная. Но она прозрачная всегда осенью. Но вообще рыба не клюет. Вот я не знаю. Я сейчас, в общем, проехал все кружки еще раз. Оставил их еще раз на ночь. Я все равно поймаю эту щуку. Пускай это будет 4-й день, 5-й день. Раз вы смотрите этот ролик, значит, там щука на заставке. Я все равно должен поймать этого какого-нибудь, я не знаю, хороший экземпляр. Я уже боюсь, что обещать, потому что, как вчера сказал я, что всегда с уловом, все, нет улова. Даже не то, что даже не увидел хвоста, там не тянул толк. Ну, вчера одна сорвалась, но это не считается. Что по дню? Просто бешеный ветер. Так я не люблю ветер на рыбалке. Вот прям дует и дует и дует. Вот кажется, что ты дуешь, а? Вообще невозможно. И самое интересное, на все вот 6-7 дней посмотрел прогноз.
каждый день ветра. Как с ними бороться, я не знаю. Вот, карась весь живой, карась отлично, я заменил воду в моем ведерке, поэтому он до завтра доживет. Завтра передают дождь, тут если будет сильный дождь, я не выйду, опять застряну. В общем, завтра будет весело. Сейчас нас позвали в гости, нашу семью, вот, так что я сейчас приезжаю домой, иду в гости. Раколовки тоже, естественно, я не поставил, потому что нет у меня рыбы, на удочку я пробовал, ничего не ловится. В общем, вообще глухо так, что мне и смешно, и не смешно, если честно. Потому что я с этими грибами, я всю рыбалку, наверное, пропустил осеннюю на щуку. Это очень интересная рыбалка. Я, естественно, обязательно теперь, если начал снимать, покажу ее там летом. Она летом точно такая же, просто осенняя рыбалка, когда идет жору щуки. Это прям особенно прикольно. Но не получается у меня пока вам ничего показать. Ну, обязательно, я думаю, завтра, послезавтра по-любому что-то поймаем. Давайте еще раз посмотрим на эту реку. Вот, кстати, лодка. Кто если думает, что все сложно ее сушить, такой холод, ничего не сложно, она как новая. Вот все, сушится. Сейчас я ее сверну. Вот, кстати, кресло. Эва коврик придумали, чудо просто. До того удобная вещь. Весь был грязный. В воде его полоснул, рукой стукнул с обратной стороны. Вся грязь вылетела. Садок это он не в рыбе, а просто сушится, потому что намочился. Вон кружки стоят. Вот прекрасная речка. Но и зато я сегодня получил все равно удовольствие, потому что я побывал на реке. Я отдохнул, я ехал. Рыбалка начинается с того момента, как ты ее задумал, а не тогда, когда закинул удочку. Поэтому, в принципе, я расстроен только в том случае, что я вот вам хотел, вот зрителям, показать эту рыбалку, вот азартную, она прям азартная рыбалка. Но я думаю, все впереди. Еще и есть у нас дни, и морозов еще нет. Поэтому вы на канале «Моя жизнь, мои правила». На этом канале я диктую свои правила. Поэтому подписывайтесь на канал, пишите комментарии, как вы ловите щуку в ноябре на кружки. Очень интересно буду читать, и люди будут читать. И самое главное, брать полезную информацию. Все, до завтра. Завтра увидимся.